Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. Сегодня я скажу вам о том, как поменять привод помпы стиральной машины Samsung. Вот такая индикация на панели управления. Машинка закрыта, горит замочек. То есть открыть пока ее не получится, поэтому начнем сливать воду. Меня она стала плохо качать. Разобрав ее, понял, что там шатается крыльчатка. Сейчас купил новую, будем устанавливать. Машинку перевернули вверх ногами и сняли нижнюю защитную крышку. И сразу перед нами вот находится помпа. Для того, чтобы ее снять, необходимо отсоединить два провода, запомнив, где какой. Снять защиту. Проводов. И после этого перед нами вот помпа. И здесь есть 3 болта крепления помпы к улитке. Откручиваем их. После этого, потянув за помпу, мы достаем привод. Здесь нормальный у нас, нормальная катушка, обмотка. Я проверял, прозванивал, хорошая, но очень разбитый маховик крыльчатки. И он не разбирается, поэтому пришлось ставить новую. Она полностью идентична, только чуть-чуть другого цвета. Теперь важно, чтобы совпали все болтики помпы. И после этого затянуть 3 болтами. Шурупами. Главное, чтобы не было перекосов нигде. И она плотно зашла на свое место. Вот она хорошо садится с небольшим натягом. Здесь еще новая резинка. Надо посмотреть, чтобы было чистое посадочное место. И после этого закрутить. Саморезы. Равномерно затягиваю. И один сзади не забудь, потому что будет течь, если его не затянуть. Снимать улитку не обязательно, главное проверить там фильтр, чтобы он был не забитый и не было никаких лишних отложений. Аккуратно подтягиваем все саморезы и после этого подключаем провода. Устанавливаем защиту проводов. Сюда подойдет, конечно, стандартная. Но нам уже что-то не подходит. Наверное, тут толще. Ну, можно без защиты. Пусть так работает. Главное, чтобы работало. Вот так
Можно поменять помпу, не разбирая, не снимая крыльчатку, улитку с стиральной машины. Все просто сердито. Вы были на канале Дело Мастера Быть, смотрели видео о том, как поменять привод помпы стиральной машины Samsung. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, будьте с нами. Всем пока.